Так, ну мы что, есть мотор, есть Лайв. контакт, да, отлично. Всем привет, меня зовут Анатолий Радченко, и сегодня у нас в гостях очень интересный человек. Во-первых, об этом человеке написано в Википедии, во-вторых, Ничего себе, я не в курсе был. подожди еще, я тебя еще не представил. Этот человек выступал на TED-толке, где-то в Яндексе, в Мейле, еще где-то. В общем, ему есть что рассказать. Тема сегодня будет искусственный интеллект и как к ней вообще применим блокчейн, потому что такие видео нужны, ну, чтобы вы понимали, что блокчейн не только биткоин вверх или биткоин вниз, но еще, соответственно, должны быть стартапы, программы, вернее, стартапы, компании, которые развивают всю эту экономику. И еще раз я хочу заметить, что на моем YouTube-канале нету платной рекламы. И если в видео даже написано, что Дима Мацкевич из D-Brain, это не означает совершенно, что D-Brain мне что-то заплатил. Просто интересный человек, я думаю, что вам тоже очень понравится. Кстати, все полезные ссылки вы можете найти в описании к видео. Не забудьте пошерить его, поставить лайк, и давайте начнем. Дим, привет. Ты сейчас в Гонконге, да? Да, в Гонконге. Как там? Слушай, мне прямо очень понравилось. Это первый раз я, в принципе, в этом регионе. На самом деле в Гонконге, потому что очень много летаю по Китаю. У нас там много потенциальных кейсов, о чем я там попозже расскажу. Гонконг — это, ну, что-то среднее между Сан-Франциско и Нью-Йорком. То есть у тебя есть, ну, там, не знаю, сейчас были выходные, у меня было время, там, ходил куча хайков, какие-то горы, там, чуть ли не джунгли, океан. То есть очень похоже на Сан-Франциско, но при этом есть очень много такого, как бы, большого города, как в Нью-Йорке. Мне супер Расскажи, нравится. пожалуйста, о себе вообще. Ну вот там сколько лет, как начал, что пришел? Ты там какой-то стартап за 20 миллионов долларов продал, какой-то бот у тебя там, VentureBeat про него писал. То есть много информации, вот, чтобы люди понимали вообще, кто ты такой. Да, ну, мне 33 года, меня зовут Дима Мацкевич. На самом деле у меня есть, наверное, там два таких увлечения больших, долгих. Первое — это, наверное, такой вот типа brain science, наука о том, как люди принимают решения, как работают привычки. А второе — это искусственный интеллект. Для меня они немножко как бы друг с другом синергичны, потому что тебе, чтобы понимать, как делать искусственный интеллект, надо начать разобраться как бы в настоящем интеллекте и понимать, как он работает. А какой у тебя бэкграунд? Ну, то А, есть как с- ты пришел вообще к искусственному интеллекту, там, к brain science, что заканчивал, как выбрал ну, тему? да. Да, ну, искусственный интеллект был более естественным, потому что я заканчивал физтех, ну, это МФТИ, там, ну, более-менее, там, я думаю, всем известен, кто в России. Там прикладная математика, физика, да, то есть это такая фундаментальная физика, жесткая, там куча классных людей учится. Ну, в основном, как бы, МФТИ в мое время, не знаю, как сейчас, был полезен за счет нетворка. То есть все там олимпиадники, международники, они попадают в основном в МФТИ, и ты там тусуешься вместе, варишься в этом котле. Второе образование было РЭШ. Ну, РЭШ, в принципе, тоже достаточно известное Рэш образование в топовая России. вообще такая, Ну топовый да, термин. то есть да, то есть это магистр финансов. То есть у меня не было образования, честно говоря, там по brain science и там, по психологии. Это уже больше я там не знаю, с 17 лет уже сам в этом разбирался, потому что было интересно. И в какой-то момент, так как, ну, я такая как бы натура, легко увлекающаяся разными там новыми темами, и я читал много, я в какой-то момент, там где-то лет 15-10 назад начал чувствовать, что я распыляюсь. Ну, то есть ты читаешь какую-то новую книгу, тебе сразу хочется там полностью вонзиться и заниматься. И ты, знаешь, такой вроде бы везде знаешь по чуть-чуть, ну, там, классно, можно тусовки там слыть умным чуваком, но ни в чем как бы глубоко не разбираешься. Я тогда решил, что надо как-то, ну, хотя бы там 90% контента, который читаю, на чем-то фокусироваться. К тому моменту я там сильно увлекался аналитикой, нейронными сетками. Я заметил, что, например, там с девушками про нейронные сетки не очень интересно разговаривать, там никто тебя не слушает. Я начал думать, как бы, ну, какую бы тему, в какой бы теме еще поразбираться. И тогда понял, что, ну, там, почитал пару книг про прикладную психологию, понял, что это такая фундаментальная наука, ну, похожа на физику. То есть я всегда увлекался физикой, у меня было там первое абсолютное место в Беларуси по физике несколько лет подряд, по всей Беларуси. И мне всегда, знаешь, тянуло к таким фундаментальным наукам о мире. И психология, там, brain science, для меня это оказалась такая фундаментальная наука о том, как вообще вести себя с людьми. Ну, условно, То есть как brain люди science — принимают это решения. психология. Ну, по сути, это, знаешь, такая, как бы, как у тебя развивалось вообще там? То есть у тебя была философия вначале, потом в Германии появилась первая уже научная школа психологии, где это уже было больше не философия, а экспериментальная психология,
в Америке она еще долго оставалась такой философией. А сейчас это, ну, как бы модно называть там brain science, нейробиология. По сути, когда у тебя уже больше данных, больше возможностей сканировать мозг, у тебя это все больше и больше становится наукой, а не какими-то умозрительными наблюдениями. То Окей, есть, ну, смотри, скажем, это, да. да, смотри, расскажи Я могу тогда, очень долго на эту тему, да, разговаривать, поэтому ты меня направляй. Павел Валерьевич Дуров дал тебе 50 тысяч долларов. Как это получилось? Там было, ну, все достаточно просто. То есть я тогда к тому моменту не был еще лично знаком. Меня познакомил друг Дима Думик, который основатель самой большой платформы для создания чат-ботов на Фейсбуке сейчас. И получилось так, что я тогда уже продали Флокторы практически. Я тогда собрал команду дата-сайентистов, где-то человек там, не знаю, 10. И, ну, как-то думал, надо бы что-то поэкспериментировать. Как раз вышла призма, и мы решили запустить такой же бот по обработке фотографий, по обрезанию бэкграунда, но как бы быстрее. И мы как бы командой, у нас как раз в команде были там одни из основателей этого алгоритма, в принципе, которые научные работы писали. Мы это сделали там в 4 раза быстрее на стандартной дефолтной инфраструктуре. И мы очень быстро, этот бот стал виральный на Телеграме, и мы уперлись в лимит по трафику, 30 РПС. Ну, типа. И, блин, я тогда думал, позвонил Диме Думику, говорю, типа, слушай, выручай, познакомь меня с командой Телеграма, надо что-то делать. А при этом до этого Telegram никому не увеличил лимит. Ну, там, ни Форбсу, ни TechCrunch международному, то есть к нему приходили, говорят, типа, увеличили лимит, не увеличивали. Они тогда посмотрели, им понравился use case, там какой-то момент я в итоге встретился с Пашей, мы с ним там провели какое-то время, и тогда решили, ну, отдать этот, как сделать первый грант, который, типа, вот от Телеграма вручается, типа, классному решению на Телеграме в виде чат-бота. И таким образом, как бы я познакомился и, в принципе, там, получил эти там 50 тысяч, да. То есть это Окей, было таким, как бы... куда эта история ушла? Это Icon 8, да, это назывался чат-бот? Да, тогда это назывался IK8, на самом деле это та же самая, просто мы ее переименовали, потому что логично сейчас она там по-другому должна называться. Я уже расскажу этимологию. Тогда назывался Icon 8, да, потому что мы первый use case, который решили попробовать в нейронках, это бьютификация, ретуширование, улучшение селфи. Селфи — это был самый распространенный формат коммуникации, поэтому мы решили начать с селфи. И просто мы сделали вот, по сути, там бот на Фейсбуке. На Фейсбуке мы тоже взяли топ-3 места по трафику. Тогда ко мне в адвайзере перешел Миша Ларионов, он тогда был head of IP мессенджер Фейсбука, то есть технический лид всего IP мессенджера. Он до сих пор у меня в адвайзерах. И тогда про меня в Фейсбуке тоже много писали и head of product, и директор Slack выпустил в книге пример Icon как лучший типа дизайн и пример дизайна. Ну, то есть мы, да, получили какой-то трекшн и первую там как бы заметность как бы самой команды. Ну и там, по сути, это была задача такой сделать шоу-кейс, чтобы показать, что мы, в принципе, как команда можем делать какие-то scalable большие решения с миллионом аудитории, с нейронками, можем это скейлить. Изначально была идея все равно делать B2B продукты, потому что, ну, моя персональная вера в то, что там, следующие 10 лет основное применение там нейронки, диплёрнинга и так далее, это будет в индустриях. Мы уже увидели кучу use cases, где ты там даже на проценты что-то улучшаешь с помощью нейронок, у тебя там уже миллионы долларов экономии. Дим, смотри, а расскажи, пожалуйста, может, многие люди не знают, просто Да. хотел, чтобы термины deep learning, там, machine learning, искусственный интеллект, нейросеть, что это, ну, так, по пунктам. Я, кстати, сейчас очень прямо над собой сильно работаю, чтобы использовать минимум сленга и английских слов. Надеюсь, это У оценят. тебя пока не получается. У тебя есть куда работать. Я знаю, да. Да, ну на самом деле, смотри, то есть, да, на самом деле вообще как бы среди снобов, как бы инженеров принято все называть машинным обучением, потому что, ну типа, искусственный интеллект это больше, знаешь, так для популярной литературы, чтобы как-то взбудоражить сознание. То есть то, что сейчас это, ну, просто статистические алгоритмы, грубо говоря, мне нравится следующая аналогия. Ее когда-то, по-моему, Андрей Карпатый написал блог, который сейчас в Тесле возглавляет подразделение по Data Science, по искусственному интеллекту. Он сказал, что раньше было программное обеспечение, которое надо было программировать через как директивное программирование, то есть там, если то, то вот это, если то, то вот это, если то, то вот это. А сейчас наступила эра, когда программирование, оно на примерах. То есть покажи мне там миллион примеров чего-то,
и я научу как бы алгоритм понимать это. Ну, то есть, и вот этот вид программирования, ну, то есть, такое, как бы называется supervised learning, да, какое-то подразделение, на самом деле, в, скажем так, машинном обучении, когда у нас есть куча примеров данных, например, кошка-собака, кошка-собака. Попробуй, например, своему, допустим, ребенку, который никогда не видел ни кошек, ни собак, объяснить, вот если ты увидишь какое-то существо, у которого там два уха, круглая голова, четыре ноги, то это кот. Очень тяжело будет ему объяснить, что такое кот, что такое собака. Но когда ты покажешь ему там 10 примеров, слушай, вот это кот, это собака, это кот, это собака, он такой, ну слушай, все понятно, как бы, можно дальше не объяснять. То же самое как бы и с машинным обучением. Ну, то есть, по сути, наступил такой период, когда алгоритмы, компьютерные мощности, количество данных доступных стало столько, что можно получать хорошие решения, которые превышают человеческие возможности по там, распознаванию объектов, по определению каких-то паттернов, ну и так далее. Соответственно, что такое искусственный интеллект? То есть, наверное, мы скажем так, машинное обучение – это, наверное, такая вот вся сфера, какая-то часть из этого, там, не знаю, можно назвать AI, я, честно говоря, там очень Artificial intelligence. да, artificial intelligence очень размытая. А deep learning – это, по сути, то, за счет чего произошел вот последний ренессанс, возрождение интереса к искусственному интеллекту в основном. То, что у тебя искусственный интеллект он был давно. Когда-то все там делали на него ставку, потом было разочарование, и там за последние несколько лет популярны вот стали вот эти как бы так называемые глубокие сверточные нейронные сети, да, А что дало вот которые заново ренессанс? Почему он появился? я думаю, что тут совпало несколько трендов одновременно. То есть, во-первых, стали доступны очень большие дейтасеты. То есть, например, вот если знаешь, есть такая женщина Фей Фили. Фей Фили, она когда-то возглавляла лабораторию в Стэнфорде по искусственному интеллекту, сейчас она в Гугле, возглавляет Google Cloud. Я не успела следить за ее там прогрессом, может быть, она уже куда-то ушла, но, скорее всего, Google Cloud. И Главное, она была чтобы все не время таким... Uber-драйвер. Да. Но они там тоже, да, что-то делают. И она все время очень такая была протагонистом, что ребята, там, хватит, как это сказать, массажировать алгоритмы, скажем так, это надо как бы данные, вся проблема в данных, надо больше данных. И тогда у нас как бы глубокие связочные нейронные сети, им не надо определять вот эти фичи, не надо ставить на что смотреть, они сами научатся понимать, как отличать объекты. И она тогда, под ее руководством был сделан этот самый большой дейтасет, ImageNet, который называется, с помощью Mechanical Turk. Собрали миллионы размеченных картинок, сделали его публичным, и на основе него, например, регулярно делают сейчас такие соревнования для дата-сайентистов. И там в 2015 году, например, впервые на многих задачах показали так называемый superhuman level of performance, да, то есть, извиняюсь. То есть показали, что нейронные сети с очень многими слоями, им не надо задавать, на что смотреть, вот эти фичи инженерить. Потому что раньше работа дата-сайентиста заключалась в том, что ты 2 года подбираешь какие-то там, теребишь разные фичи, на что смотреть, и потом нейронка учится смотреть. Дип-лернингу, например, ты просто впихиваешь большой датасет, и он сам учится, на что смотреть. Как различать кошек от, не знаю, от котов, либо котов от собак и вот это. И вот они в 2015 году показали, что данные, когда у тебя есть много данных, впервые стало доступно столько данных за счет, ну, не знаю, много всего там сошлось, да, совпало. Потом, чтобы эти нейронные сети тренировать, потому что чем больше у тебя слоев, тем у тебя там условно квадратично растет, ну, может, меня кто-то сейчас там будет потом засирать, но окей, квадратично, скажем, может быть и по-другому, растет сложность, да. В общем, Экспоненциально, в принципе. экспоненциально, да, скажем так, в общем. Нелинейно. Нелинейно, Быстрее, чем отлично линейно. вообще, да. Да, да. До этого точно Быстрее, никто чем не линейно. докопается. Будем как юристы. Ну вот, то есть растет сложность. Поэтому у тебя, тренд такой, что у тебя вот эти стоимость вычисления, она там всегда падала до последнего момента, ну как бы падала стоимость хранения данных, появилось много данных у Фейсбука, много данных стало доступно, куча камер, куча фотоаппаратов, появились айфоны, куча селфи в интернете, то есть данных просто завались. И вот где вот эти, оказалось, глубокие нейронные сети лучше всего работают, когда у тебя очень-очень много данных. Потому что, ну вот как, скажем так, вот мне нравится такой график, который, по-моему, я видел когда-то у Натекина, такой один из основателей Open Data Science Community. Когда у тебя мало данных, у тебя хорошо работает там человек. Вот там он с 2-3 примеров, он может там дальше генерализировать.
Когда у тебя становится больше данных, у тебя человек начинает уже стагнировать качество принятия решений, даже иногда падает скорее, потому что очень много данных, как это, уверенность в решении у человека растет, а качество решений как бы не увеличивается обычно. Дальше, когда у тебя нейронные сети с каким-то небольшим количеством слоев, у них тоже такая затухающая полезность от количества данных. И чем больше у тебя в среднем слоев у нейронной сети, чем более у тебя глубокая нейронная сеть, тем больше данных она может переварить, условно. Тем от большего количества данных она может забенефитить. Ну и, соответственно, вот как бы в последнее время у тебя совпала куча трендов: данные, вычислительные мощности. То есть не то, чтобы там упиралось в математику, знаешь, там многие вот эти вещи, они как бы были там известны давно. То есть я бы сказал, что последние вот эти вот революции нейронных сетей во многом, наверное, было за счет такого брутфорса. Стало больше вычислительных мощностей, стало больше данных, стало как бы возможным это все как бы делать. Слушай, я слышал такое мнение, поправь меня, если я не прав, Да. что вот многим стартапам сложно как бы размножаться, расти, которые вот приходят в эту область, например, как ваш, потому Мгм. что все данные большие, они монополизированы. И, допустим, если ты даже хочешь Да. использовать какие-то большие данные, у Microsoft ты делаешь это на их серверах, на их части, то есть по факту раскрывая свои Да. там алгоритмы и вычисления. Как быть с этим? То есть куда там тренд будет Да. идти? Где собирать маленькие Да. данные, большие данные стартапов, потому что они очень дорогие? Вот, собственно, мы эту проблему и решаем как раз. То есть, дисклеймер, этот вопрос не был подготовлен, потому что Этот ты как вопрос не раз был помогаешь подготовлен. И мне. Да. я тебя прошу, знаешь, что еще скажи? Скажи, как решаете ее вы и как решает ее Да, еще несколько да, команд. Ну, то есть какие есть вообще решения? да, да. Да, ну, смотри, то есть я на самом деле сейчас подведу просто, чем мы занимаемся. Ну, во-первых, есть, конечно, публичные датасеты, их будет появляться все больше, но что я скажу, что в чем вот такая как бы на пальцах очень упрощенно, опять, чтобы меня там никто потом не засирал из Data Science Community. Грубо говоря, на данном этапе развития технологий очень тяжело создать общую нейронную сеть, которая одинаково хорошо делает все. Но достаточно просто создать нейронную сеть, которая очень специфична для конкретной маленькой проблемы. Ну, то есть, вот, допустим, конкретный кейс. Не буду пока там называть клиента, хотя мы вроде бы уже заанонсили. То есть, например, научить нейронную сеть анализировать качество пиццы конкретного, не знаю, там, бренда, производителя пиццы, Например, Доминос пицца. просто, ну, например, Додо пицца, да? Додо пицца, хорошо. На знамена пиццы мы тоже получается. Например, Додо пицца, да. Ну, то есть, просто, когда у тебя есть очень специфичные для этой пиццерии данные. Ну, то есть, вот ты, например, сделал для нейронную сеть, но сделать нейронную сеть, которая работает уже для двух разных пиццерий, это на порядок более сложная задача. То есть в этом вся фишка, что если у тебя есть очень специфичные данные для конкретно на каком-то заводе, допустим, здесь какой-то, вот, допустим, у нас там на самом крупном заводе, который делает мясо, у тебя есть нейронка, которая распознает, правильно ли обрезана филейная часть. Когда у тебя есть картинки конкретно с этого завода, при их освещении, их мясо, на их конвейерах, и они как бы говорят, хорошее, плохое размечены, вот сделать такую нейронку вообще no-brainer. То есть тебе не надо никакого там Нобелевский лауреат, который изобретает что-то. Ты просто берешь стандартную подсорсную нейронную сеть, условно, запихиваешь эти данные, и она уже работает очень хорошо. Лучше, чем если бы ты посадил на General датасете супер умных там ребят из Физтеха, MIT и так далее, они бы там 2 года мучились, и что-то бы там сделали, скорее бы всего, вот наше решение на кастомных данных на простой нейронке победило бы. И мы видели кучу компетишенов, в которых ребята просто приходят и делают, размечают датасет уникальный для этой проблемы, делают точно собственную дефолтную нейронку, она работает лучше, чем какое-то сложное решение. И в этом вся суть, что тебе, когда ты пытаешься сделать решение, либо там бизнес для какой-то индустрии, тебе желательно иметь очень хорошие отношения с бизнесами из этой индустрии, чтобы они тебе дали свои данные. Они, скорее всего, не будут публичными. Потому что публичные данные, например, Гугла. У Гугла есть open source, в общем, публичная нейронная сеть, которая умеет тебе тегировать изображение. Вот, допустим, она там, ты делаешь картинку там за $1 за 1000 вызовов, она тебе ответит там, не знаю, человек, машина, вертолет, самолет, велосипед, наушники. Но если приходит Купивип, например, и говорит, ребята, а мне надо нейронку, которая понимает, что это за одежда. Это клетчатый пиджак или пупырчатый, или там в полосочку, или это коваль, или там, не знаю, Дживанши. Она уже это не сможет сделать, потому что у нее нет вот этих данных настолько глубоких, чтобы отличать, какой пиджак. У них, скорее всего, было пару пиджаков, и она просто сказала, это пиджак. Все, как бы, не мучи меня, как бы.
пиджак и все. Соответственно, если ты хочешь сделать какое-то решение, тебе в чем, допустим, твое преимущество над Гуглом или над любой большой компанией типа Microsoft? У тебя, да, есть там, не знаю, топ-10 компаний в Америке, у которых есть дата-сайентисты, посаженные на опционы большие, на 4 года расписанные, ты их оттуда не вытянешь. У тебя есть куча данных там, но они сфокусированы на очень таких широких решениях. То есть как сделать какую-то общую нейронную сеть, которая может там определять объекты. Но если даже ты приходишь в e-commerce, и тебе надо сделать нейронную сеть, которая различит людей, тебе надо очень думать, а как бы мне найти вот этих клиентов с данными в e-commerce, желательно уже с размеченными данными, либо использовать DeepBrain, условно, нашу платформу, чтобы эти данные разметить и получить очень кастомный датасет. Это будет твое преимущество. То есть здесь как раз датасет – это основной competitive, конкурентное преимущество, не сама нейронная сеть. Потому что, ну, вот что мы видели? Вот мы пилили эти алгоритмы, как бы, и мы пилили алгоритмы по нейростайлу, и кто-то еще пилил, там, кто-то пытался их продавать. Через полгода уже была куча публикаций с кодом. То есть любой алгоритм, если он интересный, он через полгода становится публичным. У тебя вот это окно, оно очень маленькое. То есть какую бы ты там нейронку не навертел, она, скорее всего, будет публичным. Что у тебя может быть уникально, если у тебя есть очень специфичные данные для какой-то доменной экспертизы, и они никому больше не доступны, потому что у тебя были взаимоотношения хорошие с клиентами из индустрии, они тебе эти данные дали, на базе которых ты сделал какое-то решение. Ну, то есть... Ну, вот у меня есть друзья, например, они делают compliance, fraud protection для банков, типа Goldman Sachs, Merrill Lynch, там условно. KYC, да, условно? И Или что за compliance? ну, такой, Ну, они KYC, проверяют, нет ли AML, нет? какого-то... не KYC, ML. То есть у тебя проблема в чем? Что у тебя все больше и больше закручивает гайки, чтобы трейдеры не злоупотребляли, не было инсайдер-трейдинга, не сливали информацию и так далее. И они, соответственно, каждый банк прослушивает, записывает все разговоры, все переписки, все имейлы, даже интонацию. И они пытаются анализировать, как бы, нет ли здесь фрода. Не пытается ли он там через «а приходи ко мне, почитаем книг», на самом деле сказать там «давай-ка травки покурим», условно, «дай обсудим что-нибудь». Ну, то есть они даже вот это пытаются вычленять. И, соответственно, вот они, например, на всех этих данных, они интегрировались с клиентами, у них уникальный доступ к этим данным, который нереально сложно получить, и они на основе этих данных получают информацию, что вот это был сигнал о том, что человек пытается слить какую-то информацию. И дальше они тренируют нейронную сеть, которую они вот именно на этой доменной экспертизе фокусируются. Они уже могут использовать для всех банков. И получается, вот, отвечая на твой вопрос, где взять данные? То есть лучше всего, когда данные, они очень релевантны бизнесу, и больше ни у кого нет к ним доступа, потому что это будет твое конкурентное преимущество. Это не будет нейронная сеть, это будут как раз данные. Да, на основе этих данных ты обучишь свою нейронную сеть, и вот это будет обученная нейронная сеть, это будет твоим конкурентным преимуществом. И взаимоотношения с своими клиентами. Там, Короче, конечно. данные это ключевое вообще, да, так сказать, конкурентное преимущество в этом бизнесе. Слушай, давай Конечно, немножко не сама, да. Да, давай. желтуху немножко поднимем. Илон Маск говорил, что скоро нас поработит искусственный интеллект, и мы там Да, все умрем. Цукерберг на это говорил да. что-то другое. То есть как вообще дела обстоят? Твое мнение? Есть очень хорошая книга, которую хочу посоветовать. Есть такой физик Макс Тегмарк. Макс Тегмарк, и у него есть книга Intelligence 3.0 или что-то такое. Ну, в общем, поищите там, она именно про его... Ну, реально лучшая книга на эту тему, где он на самом деле один из тех, как раз, кто получил от Элона Маска 10 миллионов долларов на исследование проблем. То есть он как раз организовал это все. Что он говорит, типа, что важно исследовать, чтобы искусственный интеллект, он как бы случайно не сошел с ума, но как бы ответ сейчас такой, что никто не знает. Ну, то есть он как бы тоже, как бы, говорит, слушай, я там со всеми пообщался, со лучшими умами, и знаете, что я вам скажу, что вот я знаю тех, кто строго говорит, что всем как бы жесть, кто-то говорит нет, типа Курцвайла говорит, все будет классно, мы там с ними, с искусственным интеллектом займемся сексом, превратимся в что-то среднее, у нас будет abundance, ничего не надо будет делать, все будет за нас, посмотрите тренд. Элон Маск говорит, ребята, искусственный интеллект нас всех убьет, он сведет с ума, и там Макс Тегмарк, он расписывает, да, сценарии, действительно, там видно, что реально невозможно прогнозировать. Есть сценарии, которые ты никак не можешь почелленджить, они очень логичными звучат, в которых искусственный интеллект может там условно не со зла, скорее всего, но даже когда у него еще не будет вот этой осознанности и понимания себя, он все еще может там навредить, потому что он там будет, не знаю, оптимизирован условно, делать что-то очень хорошо, и человек там вдруг, оказывается, мешает этой задаче, да, Вот условно. сразу следующий два Да. момента. Ну да, да.
вот эта плоскость, типа driverless car, типа что делать, Да. если, грубо говоря, семья из 4 человек переходит дорогу, аварийная ситуация, есть водитель, то есть сбить четверых и спасти водителя там, да, или, соответственно, каким-то образом убить водителя и спасти четверых. То есть эта Не, задача, ну она такая. смотри, да, тут эта задача, она скорее, этот парадокс скорее построен на человеческих да, байесах, да. На самом деле у тебя, ну, как бы, я думаю, тут не надо ничего доказывать. Всем понятно, что при переходе к self-driving cars у тебя в среднем по статистике смертей будет меньше. То есть если как бы можно использовать такую объективную как бы метрику, то в среднем всем будет лучше. Конечно, у тебя можно придумать там много моральных ситуаций, ну, если мы не знаем выхода и не готовы как бы судить, ну, в таких ситуациях, конечно, надо просто подбрасывать рандом, да. Ну, как и в жизни, да. То есть в жизни куча случайностей, из-за которой люди умирают. И здесь мы говорим, что эта машина, она не будет biased, ну, это мое, как бы, скорее, subjective мнение, что если ты не хочешь, чтобы было куча вот этих дискуссий, что, допустим, едет два мотоциклиста, один в шлеме, другой без шлема, и машина сбивает того, кто в шлеме, потому что у него больше шансов выжить. Он такой, вот ни хрена себе, я шлем одел, она меня сбивает, да. Тогда я тоже буду ехать без шлема, да, и начинается как бы, заваруха. То есть наверное, в каком-то уже экстремальном случае тебе надо просто, чтобы она делала рандомный выбор, да, чтобы он был типа unbiased, полностью как бы, как это, libertarian, как бы, скажем, демократический, как бы, вот, или там на Либертари- голосование, на быстрое голосование отправлял в блокчейн, где несколько быстро людей голосуют, принимают консенсус, скажем, люди, вы сами выбрали, как бы, мы машины не виноваты. Ну, то есть, ну, рандом, наверное. Ну, то есть, но если убрать вот этот уровень, как бы совсем, как бы, микроскопический, то все равно видно, что, конечно, у тебя в среднем будет меньше. Даже вот, на самом деле, на заводах, где используются, опять же, нейронные сети, чтобы предотвращать разные там случаи, когда кого-то сбивает, там, роботом и так далее, но видно, что у тебя все меньше и меньше и меньше там смертей и случаев, чем когда люди управляли машинами. То есть, соответственно, тут задача просто сделать что-то более эффективно, меньше случайностей, где человек устает. Ну, То есть тут все четвертая понятно, промышленная да. революция, люди очень боятся, что их оставят вообще не удел. Будет искусственный интеллект, будут роботы и машины. То есть основные Да, но обычные тут профессии тоже есть типа ответ. кассир, там, драйвер какой-то, водитель, там еще что-то. Тут смотри, тут тоже есть ответ. В среднем для человечества это net positive. Ну, в терминах, Выше нуля. а, в терминах производства. Ну, то есть у тебя как бы-то эффективность производства растет. Скажем так, ну, пример приведу, да. Допустим, в Америке появляется self-driving trucks, которые ездят сами, и увольняется 3 миллиона людей, которые непосредственно были водителями в Америке, и еще где-то 7 миллионов вокруг, которые были сервис, ну, там, они там кушать им давали и так далее. Но представьте теперь, что вот эти 10 миллионов человек, они остались без работы, да. Но представь себе, что для 300 миллионов остальных людей у тебя продукты стали в 2 раза дешевле. Для 300 миллионов людей в Это кейс, Америке кейс за счет... Амазона и ритейла традиционного в Америке. Да, продукты стали дешевле, поэтому общественность в среднем, она стала жить лучше. На те же самые деньги ты теперь можешь купить в 2 раза больше еды, да, ты будешь как бы, никто не будет голодать. И, конечно, этим 10 миллионам надо решить, чтобы они получили часть этих benefits, которые получила, ну, как бы society. То есть, ну, наверное, им надо делать какой-то гарантированный income, да, то есть, или хотя бы временный income гарантированный, пока они обучаются новым скиллам. Но в среднем для человечества, для этих 300 миллионов, жизнь станет лучше в любом случае. То есть нет задачи специально поддерживать места, если ты можешь сделать эту работу эффективнее, и продукты станут в 2 раза дешевле, потому что ты больше не платишь этим 10 миллионов людей. То есть они могут чем-то другим заниматься. Да, то есть, ну, либо какое-то время ничем не заниматься, но ты должен покрыть им из налогов тех людей, которые стали получать дешевле продукты, ну, условно, эти benefits. Ну и так происходило всегда. То есть это же не первый раз случается, что что-то автоматизируется. Эта автоматизация, она уже происходит там сотни лет, и мы видим тренд, что ну, там, люди стали там реже умирать, реже там, ну, там, есть книга хорошая тоже на эту тему, я могу на каждую тему советовать хорошую книгу. Давай, советуй обязательно. Она называется The Better Angels of Tomorrow, да, если я не ошибаюсь. На английском можно найти. То есть там чувак, ну, его тоже там критикуют, но вот то есть все равно он такой, я, Нормально, нормально.
Ты пропал, сейчас появился. Иногда что-то случается со связью. Ну вот, мне кажется, Google искусственный интеллект решил задидосить. Статистику, он Так, погоди, Дим. за Ты чертой бедности. прерываешься, подожди. Давай Да, начинай с алло, я тут. названия книги. Макс Тегмарк. Ой, не Макс Тегмарк, Нет, сорян. другая. Этот, Angels. Better Angels of Tomorrow. Мгм. Я сейчас проверю, как у меня там с зарядками, чтобы не отвалиться сейчас. Да, все пока нормально. The Better Angels of Tomorrow. То есть он рассматривает статистику объективную, потому что каждый человек, конечно, он субъективно наблюдает. Вот, бургеры больше не те, кофе не то, и люди не те. Но, во-первых, медиа, она как бы тебя больше экспозит к разным негативным событиям. И у тебя остается ощущение, что все стало плохо. Но если поднимешь объективные вещи, то, ну, на самом деле, технологии действительно как бы позволили людям питаться, жить лучше, путешествовать и меньше работать на тот же уровень, как бы, скажем так, получаемых продуктов. То есть люди по статистике все меньше и меньше работают. И, скорее Да, всего, но этот тренд продлится. неравность, расслоение как бы неравности людей она растет. То есть все Да, больше но нет, людей становится за чертой бедности. белее... Нет, неправда. За чертой бедности все меньше людей, просто все больше миллиардеров. А, Ну, то есть, да, то есть, и, конечно, если ты такой наш, думаешь, там, сейчас я буду завидовать каждому миллиардеру, он, конечно, она эту метрику неправильно меряет, потому что ну, какое мне дело до этих миллиардеров? Ну, то есть, у тебя после, условно, там, 10 тысяч долларов в месяц субъективно, даже по всему миру, не растет ощущение, как бы, ну, очень маржинально от количества денег счастье увеличивается. И поэтому надо мерить скорее не вот эту вещь, которой манипулируют, как бы, все, там, медиа, вот это абсолютное как бы расслоение, что у нас там 1% людей владеет 90% ресурсов, да какое мне дело до этого миллиардера? То есть, ну, он несчастлив тоже, у него там куча проблем, яхта не та, там, модельное агентство не то, не тех привезло. Ну, то есть, надо смотреть, сколько людей живет в чертой бедности, именно по тирам, сколько людей у них есть еда, у скольких людей есть возможность летать, у скольких людей есть возможность получать образование. И по всем этим метрикам мы видим, что все меньше людей, которые недополучают вот каких-то базовых вещей в плане там, ну, даже по той же пирамиде масла, там, безопасности. Для безопасности стало меньше умирать. Все стало, мир в среднем стал безопаснее. Стало меньше голодать, мир стал более как бы сытым. Стало больше людей получать образование, мир людей стал более образованным, у них там самореализация у людей больше. Потому что, ну, вспомни, например, ну, не вспомни, потому что мы не жили тогда, но, допустим, при феодальном как бы строе, у тебя образование получать и вообще там думать о каких-то там, типа, о блокчейне могли там, не знаю, только король и его свита, да, типа какой-нибудь там фэнси модели. А остальные они просто с утра до вечера работали, у них там некогда было подумать о том, что можно какую-нибудь нейронную сеть сделать. Сейчас у тебя есть куча людей, которые там, какой бы мне стартапик сделать, чтобы мне применить себя, как бы мне себя реализовать. То есть по вот этим метрикам, как бы, ну, мир объективно лучше, и пока что, это не значит, что дальше будет такой же тренд, потому что нельзя говорить, что из-за того, что мы всегда так двигались, дальше ничего не сломается. Ну, то есть, но пока что до сегодняшнего момента автоматизация, несмотря на то, что увольняла кучу людей, она в среднем мир делала лучше. И, окей, три ну, как самые... бы мы Ну-ну-ну. надеемся, да, что так и будет продолжаться, да, говори. Спасибо. Да. Три самые перспективные отрасли сейчас для искусственного интеллекта. Ну вот, мне кажется, гейминг, да, Мгм. и что-то связано с финансами. Потому что, ну, с финансами там какая-то вот сейчас именно в банковском бизнесе, именно там в расчетах, подсчетах какая-то жопа полная происходит. Слушай, ну, в финансах, Или слушай, нет? там, в финансах, в трейдинге давно используются там разные роботы. Я не назову это искусственным интеллектом, то есть, потому что это Ну, такие, нейросеть не это... знаю, но пока что я бы не сказал, что нейросети прямо хорошо работают. То есть у тебя все еще это такая симбиоз людей. Ну, вот, кстати, вот да, может быть, вот вокруг симбиоза людей там есть хорошие проекты, типа там Синдикатор, кстати, где вот мы как раз с ними сейчас сотрудничаем с точки зрения там алгоритмов. О, То есть расскажи, где кстати, про попытка... синдикаты, раз уж мы начали. То есть ребята собрали там какой-то 15 миллионов очень быстро, и Да, я так понимаю, что у них есть, короче, знаешь, да. из Silicon Valley был эпизод, когда он определяет, как бы, что это сосиска или не Да. сосиска.
Это скорее про нас, да, про определение сосиски. У нас Серию такие... помнишь, да? Говорит, я могу определить любую продукт. Что это? Да, Говорит, это хот-дог. да, А это что? А это да. не хот-дог. Вот, в принципе, у нас нейронка так умеет. То есть мы с помощью DeepBrain можем научить и как бы кучу людей там, условно, там из разных стран научить определять ходок, не ходок, да. Ну, Что синдикатор, смотри, то есть синдикатор делает? наверное, да, Планы, я, где вы я, наверное, сотрудничаете? не могу там рассказывать про их планы, потому что я не знаю, я их, к сожалению, там не читал по современной публикации, поэтому я не понимаю, что из этого публично, а что не публично. Но что я знаю, как бы, что у них действительно очень сильная комьюнити трейдеров, которые это уже очень большой ресурс. То есть, когда ты можешь смотреть, как они между собой конкурируют, как их между собой пейлить в группы, чтобы они как бы, ну, обсуждали, брейнштормили идеи. То есть это уже такой достаточно сильный нетворк-эффект, да, то есть куда это дальше пойдет, ну, там, то есть лучше, наверное, как бы у синдикатора спросить, потому что я боюсь там, ну, испортить, может Что-то быть, им рассказать, какой-нибудь да. следующий пресс-релиз, да. Но что я успел увидеть, у них действительно как бы очень сильная комьюнити именно людей, которые, ну, вот именно в финансовом use case, какие-то, что я видел, делают предикшены. Ну, то Короче, есть, у них есть большая база данных гэмблеров, которые нажимают кнопки, и на основе их поведения они могут строить какие-то модели. да, ну, по сути, смотри, у тебя каждый человек, он был к чему-то exposed, кто-то к какому-то индустрии, к какому-то инсайду и так далее. И он это как бы свои мозги туда, по сути, инвестирует. Если на основе этого еще сделать какую-то нейронную сеть, которая это все анализирует, потому что в нейронной сети нет информации о мире, а она не умеет пока генерализировать, делать какие-то там понимания, метафоры, то, наверное, что-то из этого может получиться. Мы как раз, вот, ну, как в плане эксперимента тоже хотим посотрудничать и посмотреть, что там получается. А вы, кстати, не Но собираетесь про сотрудничать индустрию. С кем? с Augur, кто там еще? Ну, типа с оракулами, которые вот уже есть крупные. А, Augur, ну, Gnosis, по-моему, еще. да, По да, да, факту да, они да. же что делают? Они же примерно то же самое делают. Они собирают данные, то есть они тебе дают какое-то событие, люди на него голосуют, ты понимаешь поведенческую там экономику какую-то или поведенческое да, какое да. решение. У нас есть еще, опять же, мы сделаем пресс-релиз, у нас еще есть большой, вот в плане сбора данных, ну просто видишь, у нас очень много идей классных, куда двигаться, но как бы мой опыт предыдущий там предприниматель показывает, что надо быть очень аккуратным, чтобы 90% вещам говорить нет пока что и не расфокусироваться. У нас есть очень хороший проект, с которым мы партнеримся, мы там скоро его запресс-релизим, он делает Internet of Things, ну, то есть у него так, я все еще тут. У него куча меток, Мгм. ну, то есть для Smart Cities, для там машин, для трекинга, не знаю, там вибраций, воздуха и так далее. И у него там нереальное количество данных. И мы как раз будем использовать нашу платформу, чтобы на основе этих данных, ну, тоже делать там интересные решения. Ну, то есть, например, ты можешь на машину, на какой-нибудь там такси, флит-такси поставить метки, вибрации, и там понимать, какие у тебя машины, когда ездили. А если несколько меток поставить, ты можешь понимать, там пробито колесо или какая-то неполадка в двигателе, потому что он стучит, ну и так далее. То есть у тебя очень дешевое решение, оно собирает данные через Bluetooth, и мы эти данные все анализируем. Ну То есть да, вот, ну, с Wi-Fi такими слишком, мы Wi-Fi партнеримся. слишком Да, Wi-Fi энергозатратно. очень дорого, да. Да, очень дорогозатратно. Даже сами метки Wi-Fi дорогозатратны. Отвечая на твой вопрос про индустрию. Так вот, мы делаем очень большую ставку, ну, можно назвать это одной индустрией, там очень много. Это индустриальные решения. Ну, то есть заводы, не знаю, там наблюдение за коровами, наблюдение за Замкнутые заводом. экосистемы, получается, да? Да-да-да, то есть, или, да, дальше там surveillance, то есть это, допустим, охранные организации, ну, там, просто наблюдение за объектами. Я тебе могу привести пример, там, вот, компания самая большая в Америке, которая делает наблюдение за частными объектами, у нее там, не знаю, 70 тысяч человек смотрит в камеры. Если ты умножишь на $10 в час, это самый минимальный, там, ну, больше получает. Это уже там почти 2 миллиарда в год только на зарплаты. То есть это все точно будет автоматизировано. Потом медицина. Ну, то есть медицина, медицинские сервисы. Уже сейчас есть куча научных работ, которые показывают, что алгоритмы лучше в среднем типа врачей по снимкам анализируют там рак это не рак, есть там воспаление легких либо нет. Понятное дело, это не заменит врачей сразу, это будет скорее вспомогательным таким тулом, который увеличит их пропускную способность, да. Или там для Африки, для там тысячи людей в Африке, которые, допустим, нет доступа к лучшим там светилам в Америке по распознаванию рака, у тебя тоже, у них может появиться доступ, например, чтобы проанализировать, что с ними происходит. То есть Раз уж мы взяли, healthcare очень да-да. большая индустрия, да. Да, Раз уж мы взяли, healthcare индустрии и, да, и геймлинг, да, наверное.
Говори, Раз уж да. мы взяли безопасность домов и так далее, есть один Да. очень интересный проект, называется Cherry Labs. Да, очень классные ребята. Расскажи, как у них Супер, дела мне супер вообще, нравится. куда они двигаются. Это что-то типа Алекса, нет? Слушай, ну я знаю, у них Нет. все очень хорошо, то есть они, опять же, я могу врать, потому что они все равно лучше меня это расскажут. И опять же, надеюсь, что я рассказываю публичные вещи. Ну, то есть они делают такую как бы камеру, которая у тебя дома может решать, ну, начиналось все с того, чтобы решать систему безопасности, анализировать какие-то события, которые ненормальные. Ну, то есть там, условно говоря, в будущем у тебя будет камера, которая сможет, например, просто наблюдая за паттернами твоим поведения, понять, что вот ты сейчас упал, или и надо вызвать тебе скорую. Может, ты там подскользнулся. Или ушел в туалет, долго не выходишь. Она может такой, о, что-то эта дверь обычно должна открываться, условно, через 10 минут, а уже полчаса не открывается. Она такая, hello, ты там как вообще, окей? Ты такой, да, все нормально, это просто там, не знаю, залип в Тиндере. Ну, то есть не вызывай скорую, все нормально. А что придется платить $5000 за ложный вызов, как бы, да, в Америке. Типа, а если ты не отвечаешь, она такая, так, слушай, надо вызвать скорую. Она может вызвать скорую. Или там, или, например, какой-то человек упал, и она понимает, о, он упал, это похоже на там инсульт, да. Или кто-то у тебя в окно вломился, говоришь, блин, обычно через окно никто не входил, а тут какой-то объект вломился в окно, он вызывает как бы это. То есть звучит все очень логично, у тебя очень большой кейс, например, наблюдение за пожилыми людьми, например, там многие захотели бы, чтобы у них там, где живут родители, потому что ты же не всегда не можешь за родителями там следить. Не дай бог, что случилось. То есть ты хочешь, чтобы сразу приехала скорая, да, то есть ты не всегда можешь там, ну, быть aware. Сиделки, ну и так далее, да, то есть, например, даже помогать сиделкам, то есть у тебя, допустим, с пожилыми людьми сидит сиделка, но она не может быть там 2-4 часа на 7. То есть у тебя все равно камера, она может там следить, что все окей. За детьми следить там. Ну, вот это. То есть в B2C очень большой кейс. То есть он точно будет. Оно сейчас немножко вызывает у людей проблемы. Ну, то есть ты думаешь, блин, какого хрена за мной смотрит Бро, да, какая-то камера? privacy. Что такое privacy? То Да, есть по всему городу развешаны камеры, которые уже делают да, лицо, ну, узнают твое лицо очень да. быстро. Все эти паттерны, знают, куда ты идешь. То есть телефон уже знает о тебе больше, чем ты. Еще и у тебя дома камера. То Я есть, открою тебе небольшой секрет, что узнать тебя можно даже не смотрев на лицо, просто по твоей как бы фигуре. То, как обычно узнают там, ведут наблюдение в спецслужбах за людьми, то есть походка, фигура, как ты двигаешься, и понятное дело, что нейронным сеткам тоже это достаточно. То есть, знаешь, вот эти все фильмы, где там вот мы там лицо увеличили, там пиксели посмотрели, это нет никакой необходимости. То есть часто ты можешь трекать с большой точностью людей просто по самой походке, по тому, как он двигается. А, проблема, да, проблема с privacy есть. То есть, ну, на самом деле, как это решается, ну, там, как это может решать Cherry Lab, то есть, опять же, не знаю, как они решают на самом деле, по-моему, я это от них слышал, что ты просто не посылаешь никуда сигнал видео. То есть ты говоришь, у тебя стоит нейронная сеть, вот почему нейронная сеть лучше, чем человека. Ты можешь отдать охранной организации смотреть за твоим домом. Вот это как бы крипи, что какой-то чувак там смотрит, как я там, не знаю, голый, не знаю, там, медитирую, например, да, может, у меня такая привычка. А если это смотрит с тобой нейронная сеть, но ей как бы все равно, как бы, ну, голый ты или не голый, она не посылает никуда в облако, там может локально анализировать все и локально принимать решение, вызвать ли скорую, да. И в этом плане, с точки зрения privacy, конечно, это более safe. Тут, конечно, появляется, там, не знаю, что это хакер какой-нибудь, если она подключиться. начинает... Да, но у тебя, ты говоришь, окей, давай мы не будем подключать ее к интернету, то есть она не будет в интернете. Ну, то есть, да, там много проблем, то есть я с тобой согласен. И здесь есть один из идиосинкратических рисков в плане в следующем, что, например, когда-то у тебя, не знаю, там Советский Союз развалился, потому что оказалось, что централизованно управлять всем и за всем следить невозможно. Ну, то есть лучше иметь децентрализованные органы, которые локально принимают решения, потому что ни один человек не имеет capacity переварить информацию о там 100 миллионах людей. Ни одно агентство, которое, ну, вот эти, имею в виду, там, ЦРУ или кто-то, кто следит, прослушивает телефоны, не может прослушать все. Но сейчас у тебя с помощью нейронных сетей появляется возможность сделать все. И есть опасность, что у тебя, например, вот если через какое-то время у тебя алгоритмы будут более умными и более там sophisticated, у тебя появится возможность создать государство, которое централизовано, условно такой как бы тоталитарный режим, который за всем следит, всех контролирует. Ты там поругался на кухне по Эквилибриум. поводу
Да-да, поругался на кухне, оно там засекло там через iPhone, который все время все слушает, условно, там, или Google, что ты там поругался на кого-то, говорит, так, у тебя твой рейтинг локальный понижен, теперь тебе нельзя ходить вот в эти рестораны, ну, как вот в Китае, скорее всего, мне кажется, так произойдет. Вот в эти рестораны и билетом бизнес-классом ты больше не можешь летать. И вот, ну, это была такая серия, на самом деле, Black Mirror, и были неплохие статьи уже про Китай, про их вот эту систему как бы рейтингов и кредитных рейтингов, которые анализируют как бы типа все, и твое там поведение в интернете, какие сайты посещаешь, играешь ли ты в игры очень много, жертвуешь ли ты благотворительность, во сколько ты, ну, там, не знаю, начинаешь пользоваться интернетом, может, ты там засиживаешься до 5 утра, может, значит, ты не очень благонадежный как бы гражданин. И, да, такая опасность есть, ну, то есть, к сожалению. То есть Слушай, я тут мне не кажется, буду. вот искусственный интеллект и Да. блокчейн. В моем понимании, единственный как бы плюс использования того же блокчейна в искусственном интеллекте, Мгм. это можно условно отдать всем данные, но никому конкретно их не передавать. То есть каждый может обращаться к этим данным, платя какие-то Мгм. деньги, и, грубо говоря, Мгм. это Мгм. некая нейтральная среда, где может Apple поменяться данными с Google, но друг другу не, чтобы они Мгм. не Да, принадлежали. да, То есть какие да, еще есть да, use cases да, использования блокчейна в AI? да, да. Но вот как раз вот то, что ты сказал, это не наш use case, потому что вот в нашей доменной экспертизе мы видим очень мало ценности от обмена данными. Как я тебе сказал, то есть, ну, у тебя делаем мы нейронные сети для одной пиццерии, они, конечно, там боятся, что мы их данные куда-то сольем, мы подписываем NDA, но ну, как бы мы гарантируем, что данные мы не будем использовать нигде, но это сложно уговорить бизнес. Хотя во Флокторе мы, в принципе, данные получали и на основе этого таргетировали аудиторию. Но здесь мы не можем эти данные продать, но даже если мы хотели бы их использовать, от них очень мало ценности, потому что тебе сильно проще собрать еще данные от другой пиццерии, конкретно уникальные для этой пиццерии, и на них сделать нейронку. Или там у тебя в той же самой Америке для хранения медицинских данных есть там порядка 30 разных форматов, если не ошибаюсь. То есть, ну там, они до сих пор не договорились. То есть, знаешь, все эти там вот бредят этими идеями, сейчас мы создадим какой-нибудь протокол, который все данные из медицины сольет. Да, они до сих пор не могут договориться, как там эти, даже вот в медицине должны потратить лет 5, чтобы там привести в порядок данные, там, не знаю, по анализу рака, чтобы ты реально забенефитил от того, что все данные объединил. Внутри одной компании у тебя часто часть данных хранится там в текстовом формате, часть в другой базе. У меня в основном, когда я работал в Accenture, был проект там на 2 года, где мы приводили в порядок данные в Ренессансе. То есть там, опять же, я надеюсь, я как бы не нарушил сейчас никаких идей. Супер внимательно стараюсь к этому быть. Опс, я тут Так, все все окей, еще. да, да. Да, да. А, ну, даже внутри одной компании тебе, чтобы обмениваться данными хорошо, эффективно между отделами, у тебя скорее это не проблема, что они как бы у них не могут как-то расплачиваться между друг другом. У тебя разный формат данных, и в этом и проблема. Поэтому я не очень верю в обмен данными. Есть какие-то узкие индустрии, конечно, типа там RTB, Что это такое? но ну, типа там real-time bidding для рекламы, да, когда у А, тебя есть данные там по твоей геолокации и так далее. Такие вот есть очень узкие специфичные данные, которые супер хорошо однотипно обмениваются. Но это очень редкие кейсы. В медицине не так, в индустриях не так. Ну, то есть очень сложно такие кейсы придумать. То есть у нас блокчейн для чего используется? То есть наша персональная вера заключается в следующем, что самое лучшее использование блокчейна там, где есть проблемы с доверием. Ну, то есть, как мы там, trust issues мы называем, Сатоши да, там Vision. что? Да, да. Там есть проблемы с доверием. Когда у тебя есть проблемы с доверием, ну вот из любой там теории игр видно, с этим связаны дополнительные косты. То есть, когда есть проблемы с доверием, люди недополучают очень много ценностей от экосистемы. Если я тебе не доверяю, я вначале должен нанять там адвокатов, которые... Нет, вначале найму следователя, который про тебя есть бэкграунд, знает, вроде бы там нормальный чувак, ладно, давай встретимся, созвонимся. Потом найму юристов, чтобы подписать с тобой SLA, что ты не можешь никак использовать все, что слышал в этом видео, там против меня. Потом еще найму юристов, чтобы они сказали, что если я попрошу потом это видео снять, а ты гарантированно его снимешь, а ты там говоришь, нет, ни хрена, я не обязан его снимать, и мы с тобой 3 месяца потратим на договора, в общем, мы потратим $1 миллион на юристов, на бэкграунд-чек и так далее, потому что мы друг другу не доверяем. И, соответственно, блокчейн во многих кейсах, ну вот как мы это видим, он может эти проблемы с доверием снять и сэкономить кучу денег, да. И, например, какие есть проблемы с доверием в данных, в данных есть куча проблем с доверием, и особенно в данных для нейронных сеток.
Мы видим как бы две основные, которые мы пробуем решить с помощью блокчейна. Первое, это, то есть, как я уже сказал, в любом кейсе вот сейчас, ну, в большинстве случаев кейсов в индустриальных, у тебя самое важное это данные, размеченные людьми, а не само как бы решение, не сам алгоритм. Соответственно, тебе надо миллионы людей, чтобы ну, куча проблем решить, те же самые, там, не знаю, чтобы 70 тысяч человек оптимизировать, которые смотрят камеры, тебе надо миллионы людей, которые размечают снимки с камер. Типа вот это здесь преступник, а это пистолет, а это человек, а это код и там вот это. Это очень-очень много размеченных данных для того, чтобы твой деплойн хорошо работал. Тебе надо много людей. Как это работает сейчас? То есть сейчас, если, допустим, в Индию, в ферму, где есть там 1000 людей, которые размещают данные, отправляю миллион картинок, и они размечают данные, у них есть весь датасет. Если у них есть весь датасет размеченный, у них есть очень большая переговорная сила. Они могут кому угодно это продать. Они могут... Пришел конкурент, они ему продали. Мы персонально видели очень много кейсов с нашими знакомыми, когда конкурент получал доступ к датасету через разметчиков, и получал весь датасет, и, по сути, за неделю собирала одинаковое решение. Вот в этих beautification апах, в сегментации лица и так далее. Мы это видели. То есть люди очень боятся, на самом деле, там и в Гугле, и в Фейсбуке, чтобы их данные размеченные, ну и в Healthcare, никуда не улетели. И, соответственно, мы здесь используем блокчейн. Приведу пример, как мы это делаем. То есть, например, какая альтернатива тому, чтобы ферма в Индии, где там 1000 человек получила весь твой датасет, ну, во-первых, они его получили, они разметили, прислали тебе. Ты говоришь, ну так, миллион картинок надо проверить. Ты потратил время, проверил все миллион картинок, а они не особо были мотивированы, поэтому они не думали, что ты проверишь весь миллион картинок, и они там 50% картинок, они плохие. Такой, блин, 500 тысяч и одна картинка плохие. Ты им посылаешь все эти обратно 500 тысяч картинок, ты уже там запарился, в принципе. Они такие говорят, не, ребят, знаете что, как бы мы, конечно, переделаем работу, но давайте еще заплатите нам. Ты такой, блин, позвонил в другую ферму, в третью, говорит, слушай, перестань нам звонить, мы друг друга все знаем, как бы, плати бабло, и мы как бы сделаем. У тебя нету хорошего, ну, так называемый conflict resolution системы, ты пойдешь в суд на них, потому что суд дорогой, да. Ты говоришь, вот давай буду судиться сейчас с вами, вы плохо разметили картинки. Говорит, да где там в контракте вообще было написано, что такое хорошо разметить картинку? Это очень subjective. И ты такой, блин, все, как бы, я не хочу больше заниматься AI, как бы, пойду лучше на Бали открою серф-школу, не знаю, устал. Как это мы решаем? Мы говорим, окей, во-первых, весь датасет не получает какая-то одна ферма. У нас, почему люди работают в ферме? Опять же, потому что они не доверяют вендору, что им заплатят. Если просто ты наймешь кого-то одного из Индии, из Филиппин, из Беларуси, из России, из Москвы, вот это, он боится на тебя работать, потому что где гарантия, что ты ему заплатишь за размеченные картинки. Поэтому люди приходят в ферму, она тебя крышует условно, она гарантирует, что она отожмет у клиента тебе деньги. И ты, конечно, с фермой делишься, там, не знаю, 1000% маржи. А мы говорим, мы хотим, чтобы каждый человек, как это модное слово, permissionlessly, без какого-то там допуска мог присоединиться к протоколу там, из Нигерии, из Беларуси, из Москвы и поразмечать картинки. А где гарантия, что ему заплатится? А мы говорим, да, ребят, у нас есть смарт-контракт, условно, который гарантирует, что за хорошую работу, только за хорошую работу, ты получишь деньги. И вот в этом смарт-контракте все расписано. Ты говоришь, блин, а как я пойму, что, как вообще, кто вообще решает, хорошая работа или нет? А мы говорим, а решают такие же, как и ты. Потому что, допустим, вот ты разметил там для пиццы, нашел, вот моя задача, допустим, для пиццы найти грибы. Найти все грибы в пицце, да, чтобы проверить, что вообще в пицце есть грибы, как обещали. Чтобы нейронная сеть умела, как бы, посмотрев на пиццу, понять, что не забыли ничего. Соответственно, как мы учим нейронную сеть? То есть тебе надо, чтобы, не знаю, 100 тысяч картинок, в них люди нашли эти грибы. Как мы понимаем, что в какой-то картинке все грибы найдены правильно, чтобы ему заплатить? Мы говорим, а мы отдаем эту картинку, мы фиксируем, мы тебе не платим ничего. Мы отдаем эту картинку, допустим, 10 независимым людям, которые друг о друге ничего не знают, они как бы не аффилированы, тоже там из Беларуси, из Москвы, из Нигерии, из Филиппин, из Индии, которые смотрят на картинку, им вопрос, типа, подтвердите, что все грибы здесь как бы найдены правильно. Они такие, слушай, ну вроде бы все правильно, голосую. И они мотивированы тоже голосовать правильно, потому что за неправильное голосование и за какой-то там рендом они наказываются, ну, условно, там, не получают, роняется рейтинг, отнимаются деньги, и все.
И, соответственно, у тебя такая система, она получается, она гарантирует, во-первых, что каждый, кто сделал хорошую работу, он получает за нее деньги. Теперь тебе не надо идти в какую-то ферму работать, которая у тебя отнимает кучу денег. Ты можешь сам прицепиться протокол. То есть мы снижаем расходы на датасет, мы получаем доступ к людям, у которых даже не было банковского аккаунта. То есть, например, у тебя 2 миллиарда людей, они в мире, они unbanked, они без банковского аккаунта. Они там где-то живут, они там не знали никогда про эту ферму, но они там могут увидеть где-то там, не знаю, в интернете, на сайте знакомств или еще где-то объявление, что можно зарабатывать, размещая картинки. И очень много работы, которая не требует специальных скиллов. И они это делают. И наш протокол на блокчейне, мы говорим, вот ты доверяешь протоколу, ты не доверяешь нам, не доверяешь никому, ты доверяешь протоколу, который основан на голосовании таких же, как ты, который тоже проходит через кучу фильтров, проверки автоматических и кросс-валидацию, и там куча всего. И если ты сделал хорошую работу, значит, тебе не о чем беспокоиться. Вот эти 10 людей, они подтвердят, что работа сделана правильно, они тоже получат свои деньги за голосование, ты получишь свои деньги за правильную работу, и все счастливы. Это вот как бы там один пример, да. Обоссаться. Ну все, и вот тебе блокчейн и нейронные сети, они просто сплелись в экстазе и, как бы, и начинают как бы перемножаться. Дима, а кто Да, еще... да, Да, что ты да. там говорил? Не-не, да, и просто почему это важно, потому что, как я говорю, что данные, хорошо размеченные данные людьми, это 90% успеха, порядка там, в большинстве наших кейсов. И поэтому все думают, что искусственный интеллект это, знаешь, там какие-то распределенные нейронки, которые там, распределенные вычисления. Нет таких проблем. Если ты спросишь любого человека из комьюнити Data Scientist, ну, там, кто называет себя специалистом по искусственному интеллекту, он скажет, у тебя есть проблемы с тем, что вычисления слишком дорогие? Ты не можешь себе позволить там Amazon, чтобы бизнес... Он говорит, да нет, вроде бы, не в этом проблема. У тебя есть проблема, что нет распределенных там вычислений на там где-то, которые нам... Он говорит, да нет, и вообще, зачем вообще? Ты что? Зачем мне это надо? А у тебя есть проблемы с тем, что у тебя нету алгоритмов нужных или там что-то на блокчейне, нету нейронок, которые друг с другом конкурируют? О чем ты вообще говоришь? У меня проблемы с данными. Ну, то есть мне надо либо use cases, дай мне use cases, что вообще надо, и дай мне потом данные, которые к этим use cases. А уже сделать нейронную сеть – это самая как бы секси как бы часть, которая там уже оставшиеся сливки, там 10% работы. Поэтому здесь получилось так, что данные – это очень как бы важная часть нейронных сетей. Как бы, ну, не все как бы об этом сразу задумываются, а блокчейн для работы с данными и для решения, особенно когда у тебя важен очень траст для работы с данными и качество работы в них, как оказалось, может быть очень эффективным. Да? То есть здесь никаких этих космических кораблей, все очень примитивно и приземленно. Ну, кажется, что это вообще может Да, работать. да, А какие, да. кто есть еще конкуренты, кто делает примерно то же самое? Да. Ну, во-первых, есть конкуренты, как это, без блокчейна. То есть есть там Mechanical Turk, но там в чем проблема таких, как Mechanical Turk? Ну, Mechanical Turk и мы, это как, допустим, сравнить, найти себе жилье на Craigslist, на листинге, или найти себе жилье в Airbnb. Ну, то есть Airbnb такой более, как это сказать, я тоже не знаю, как сказать, full Transparency? stack. Full stack, то есть он решает, берет на себя кучу проблем, да, про траст, про доверие, что тебя не обманут, что там есть какие-то рейтинги, про платежи. Для тебя это такой как бы меньше надо париться. А когда ты ищешь на Craigslist, тебе надо самому следить вообще о качестве исполнителя, проверять за ним задачу, потом, ну вот, делать еще какое-то решение. То есть мы хотим, понимаешь, там 90% бизнесов, они не понимают, что им надо пойти на Mechanical Turk, там, у них нет специализации, найти каких-то людей, там, заменеджерить всю эту работу, они просто хотят решения. И мы хотим сделать платформу, которая тебе дает решение. Но так как в этом решении 90% это данные, мы делаем такой как бы полностью весь пайплайн работы с данными, чтобы у тебя не надо было тебе искать людей. Это очень тяжело для любого стартапа найти людей, которые размечают, заменеджерить там 1000 человек, потом проверить работу за ними, получить от них файлы, а как через Dropbox или по почте, а как потом их обратно отправить, а как проверить, кому платить, кому не платить. То есть это прямо реально боль. Поэтому от Mechanical Turk мы отличаемся тем, что мы просто снимаем эту боль. Мы делаем более оптимизированный под ML опыт. Дальше есть всякие, даже есть на блокчейне проекты типа Gems, наверняка там многие слышали, они делают похожее решение, но они делают просто такой, как сказать, marketplace для microwork.
Ну, это тоже такой mechanical turk для любая дешевая работа, за которую можно заплатить блокчейну. Мы в этот use case не очень верим, потому что из своего опыта мы увидели, что если ты хочешь сделать качественную разметку даже для конкретного там self-driving cars, тебе надо быть очень хорошо сфокусированным, начиная с интерфейса разметки, заканчивая, как ты проверяешь, именно на вот этой индустрии. И чем более ты сфокусирован конкретно на вот этом, даже вот на этапе интерфейса, просто заточив интерфейс под разметку, под self-driving cars, ты можешь получить там в 5 раз увеличение эффективности. Соответственно, если ты распыляешься и говоришь, я marketplace, все про все, хочешь там карту заполнить для интернет-магазина, хочешь там разметить коров, хочешь машины, скорее всего у тебя все будет там раз в 10 дороже, хуже качество и так далее. Мы верим, что достаточно будет работы именно лишь в машин-ленинге, ну, то есть в искусственном интеллекте, видя тот тренд, с которым количество этих кейсов растет, мы говорим, ребята, мы не хотим бежать за всем, мы не хотим гнаться за любым видом задачи, мы хотим быть очень сфокусированным только на задачах для машинного обучения. И мы весь наш пайплайн, начиная от там разметки, кросс-валидации, обучения нейронных сеток, запуска нейронных сеток и так далее, хотим оптимизировать под то, чтобы бизнесу было просто... Он говорит, вот я прихожу в DeepBrain и там все получаю, и больше не хочу париться. Там как бы самое дешевое, качественное, и еще и нейронная сеть сразу как бы сверху работает. А если, ну, то есть все как бы, все довольны, менеджеры в бизнесе довольны, получили бонусы, им ничего не надо было делать, они получили самое дешевое решение, самое качественное и так далее. То есть наше отличие в том, что мы сфокусированы только на задачах для ML. Окей, Дим, И там много синергии понятно видим, уже. да. Ты уже Да, типа пошел да. по второму кругу. Да, прошу прощения, да. Я Это чтобы все я запомнили. хотел тебе сказать в первую очередь спасибо за то, что ты, ну, действительно Мгм. так вроде так сделал большой охват и рассказал, мне кажется, уже большинство людей, которые даже не имело никакого отношения к искусственному интеллекту или нейросетям, поняли, что это такое. И просьба к тебе. Очень много людей комментируют и оставляют комментарии Мгм. под видео. То есть эта запись, она сохранится, О, это не только... И прикольно. чтобы ты туда приходил изредка и хотя О, бы буду рад, да. общаться, потому что вот в чате то, что я вижу, есть как Мгм. и противники, так и сторонники. То Мгм. есть, мне кажется, будет очень интересный комментарий, и я обращаюсь тоже к вам, ко Круто. всем зрителям, приходите, и Дима тоже вам поотвечает на комментарии. Окей? Да, Большое тебе спасибо, что ты был. да, буду рад. Да, спасибо. Очень Все, классные вопросы. удачи вам, Дим. Да, Всего хорошего, пока. да. Все, всем пока.